На втором этаже жил бомж, и он провалился как раз в ту квартиру, то есть обрушился потолок, и он провалился туда. Дым, вот весь коридор был в дыму. Извините. Да ничего. Прости нас. Я еще не еще как будто какой-то, не знаю, не верю. Всем привет! Это та история, которой не можешь ждать. Вчера резко, спонтанно сорвались в другой город, в Воронеж. 7 часов за рулем, переночевали. Сейчас выдвигаемся по адресу, вы все узнаете. Мы приехали уже по адресу. Здесь район, который довольно сильно, разительно отличается от всего, что мы видели в городе. Прямо на улице обустроены какие-то импровизированные мойки машин. Сидят люди на стульчиках, моют прямо здесь вот так машины. Стоят двухэтажные дома барачного типа в не лучшем состоянии. И вообще вся атмосфера вот этого района, этого места, она какая-то особенная и не очень приятная. Здесь некомфортно находиться. В одном из этих домов живет героиня, та девушка, к которой мы приехали. Она совершенно не знает, кто мы такие. Сейчас пойдем с ней знакомиться. Меня зовут Рома, это Дима. И подписывайтесь, пожалуйста, на канал, нажмите колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео, чтобы вам приходили уведомления. И подписывайтесь на мой инстаграм слово.пацана. Ну, мы идем знакомиться, начинаем. Тут все интересно. Привет. Да. Меня Рома зовут. Здрасте, меня Настя зовут. Это Дима, очень приятно. Да, привет. Здрасте. Мы немножко фотографируем, Пожалуйста. поснимаем. У вас вообще очень такое место такое, район. Ну да. Ну, нас Не вот очень. обещают снести. Уже этот дом вот признают аварийным. И как скоро нас расселят, неизвестно. А вы здесь живете всю жизнь? Да. Серьезно? Всю жизнь нас обещают снести. Ну, просто нам даже немножко жутковато было так здесь во двор заехать. Тут недавно ремонт, а вот он опять черный стал весь от дыма. Вот. А здесь вот этот она тут Сейчас у меня есть фонарик. без света. Ну, я могу свет включить. Здесь вы живете, да? Это ваша кухня? Ну да. Она просто отдельно от квартиры. Мы узнали, что буквально на днях у одинокой мамы и ее сыночка, которые и так живут бедно, произошел пожар, у них сгорела кухня. Им некуда переехать, им некому помочь. Они сейчас живут в комнате, где пахнет гарью, и мама продолжает готовить, продолжает пользоваться кухней, которая сгорела. Она была нормальная, но сейчас она... Таракашка. А тут таракашки бегают. Но мы их травим, и они откуда-то с подвала лезут, я не знаю. Или от соседей. А как это все получилось? Холодильник загорелся. Но вот им честник сказал, что может экспертизу провести, что это виновата проводка старая, либо сам холодильник. Но я думаю, даже если им написать, вряд ли они там что-то возместят, потому что они сказали, вот заявок же не было, вы же должны обращаться, что якобы плохая проводка. Это кухня, которой вот ваша, да. вы пользуетесь? Да. Она была раньше общая, тут жили вот 3, а теперь вот тут 2 хозяина, но это сдаются там квартиранты, и мы пополам поделили. Это наш кусочек, а это с их стороны ихний. А что за контингент вообще здесь живет в этом доме? Здесь вот сегодня похороны, просто у них поминки. Вот у нее мать умерла, и вот они 3-й день плачут все. А это свет, который вот можно здесь включить, да? А это да, это я проводку оттуда тяну, чтобы тут был свет. Так, а я живу здесь. Я живу вот в этой комнате. Это... Вот у тебя там сыночек спит, да? Да, это мой сыночек спит. Ну, маленькая комнатка, ну, наша.
Может быть, если нас снесут, дадут нам там по документам 30 метров. Ну, может, однокомнатную квартиру дадут. Я надеюсь, что в скором времени снесут. Сколько обещают тоже снести? Ой, у меня еще мама маленькая была. И Ну, надежда не покидает, да? надежда не покидать, да. Но я, по крайней мере, буду писать. Тебе сколько лет? А мне 28 лет будет в августе, 27 мне лет. Я закончила университет, но по специальности как-то не получилось работать. Вот, а потом я как бы забеременела, а папа отказался от него. Ну, я решила, что я одна. Ничего страшного, Бог поможет. Ты сейчас не работаешь. Но сейчас нет, потому что вот, ну, как бы в сад берут с 3 лет, а вот сейчас ему будет в сентябре 2,5. И мы ждем там очередь. То есть, если возьмут в садик, ну, попробую куда-то устроиться. Опять же, вот куда. А так до рождения ребенка ты работала? Да, конечно, да. А деньги где берете? Сейчас мы живем на пособии в 9 тысяч. Вот, за квартиру мы не платим, у нас уже долг большой там набежал. Ну, примерно большой. Ну, 10, наверно, 15, 20, ну, 100. Тысяч, наверное, может, 300 и больше. 1300. Вот, поэтому, может... А не платишь почему за квартиру? Целенаправленно, осознанно? Нет, ну если бы была возможность, но нету. Например, зимой приходит там квитанция по 8 тысяч у них за отопление, а я живу на 9 тысяч. Должны отключать там что-то свет? Или Свет у нас отключен, да. А, уже Газ тоже. отключили. Но ты как-то, я так понимаю, что здесь выкручиваешься, да, там удлинитель, все дела. Ну да, удлинители, все дела там. А как давно случился пожар? Сколько недель назад? Дней? Может быть, неделю. Я даже, ну где-то неделю назад. Нам уж соседи позвонили, что тут дым столбом, а их квартира рядом, говорят, мы сейчас тоже сгорим. Ну, мы, конечно, поехали, ну, они пожарные вызвали. Батуши сказали, вот чуть-чуть мы бы опоздали, бы загорел, как спичечный коробок, ваш дом. Потому что, говорят, какие-то все деревянное, перекрытие все деревянное вообще. Этот дом довоенной постройки. Вот, кстати, там труба с крыши, и всю зиму течет кипяток. Видите, вот такое озерцо из камушков? Да. Вот сюда он стекает, вот за мое окно мое белое. Вот это твое окно? Да. Вон кирпичи, видите, они как бы разваливаются. Они уже на грани. Я думаю, скоро рухнет вот эта сторона. Она просто рухнет и все. А рухнет на голову людям. Этот дом буквально разваливается на части. По фасаду идут сквозные трещины, рушатся стены, рушится потолок, местами настолько сильно, что между этажами видны сквозные дыры, протекает крыша, проводка в аварийном состоянии. И в этом доме продолжают жить люди. А вот, смотрите, потолок. Вот, кстати, может и нам на голову обрушится. Я тут боюсь, вот честное слово. Я тоже тут боюсь теперь. Еще историю расскажу. Давай. На 2 этаже жил бомж. Он жил вот на чердаке. Ага. И он провалился как раз в ту квартиру. То есть обрушился потолок, и он провалился туда. А еще проблема, то что ломали дверь и сломали. Теперь плохо закрывается. Как ты думаешь, сколько ты еще здесь будешь жить в этой? Я думаю, долго еще. Может, 5 лет точно. Ну, сколько мы боремся, и там напротив дом ходит, пишут. Признали аварийным, тоже не расселяют. То есть живите в аварийном жилье, пока он вам на голову не свалится. А вот у тебя случился пожар. Угу. Какие трудности после этого стали? Что, как это изменилось твоя жизнь? У нас все пропадает, потому что вот там молоко вот ему или что-то там сварить, и супчик, кашку, все пропадает. Надо заготовить, чтобы сейчас съесть. А готовишь ты где? А готовлю там на электрической плитке с удлинителем. Сгоревшей кухни? Да, там? да. Ты холодильник не покупаешь, у тебя нет на это вообще средств? У меня нету средств. У меня были накопления, у меня сняли на карте не были у меня. И у меня сняли задолженность квартиры. Списали их. Я правильно понимаю, что тебе помочь-то и некому особо? Мне некому, да. У нас такая история, если вам так могу сказать. Мы когда были маленькие, у нас случился пожар. Отец построил дом частный,
Вот, но они как-то вселились, там не было света, и была какие-то керосиновые лампы вот эти вот раньше. Вот что я помню, как я не помню, сколько мне было лет, ну, может, 3 года или 4. Вот он спичку зажег, поджечь эту керосиновую лампу, и вот линолеум вот так вот, ну, начал гореть. Ну, в общем, все загорелось. И папа сгорел, он весь обгорел, у него была... Извините. Да ничего. Прости нас. Он просто весь горел, у него вся кожа сгорела, у него... Ну, врачи сказали, что он не выживет. В те года там, ну, крови не было, а ему переливали кровь, ну, там из церкви люди помогали, ходили. И вот так он выжил. И ты как-то сама вообще одна справляешься, выкручиваешься с ребенком вот на 9 тысяч в месяц, если все это подытожить. Да. И Это плюс еще еще вот ко всему это... прочему, у тебя сгорела кухня. Да. Ну, у тебя какие-то светлые мечты на будущее есть? Вот как ты видишь его? Я думаю, нам когда-то дадут хорошее жилье, мы будем жить нормально. Я так понимаю, что сейчас у тебя основная нужда это... Но сейчас холодильник. Может быть, знаете, вот люди там покупают новое, а этот им не нужен уже. Я говорю, ну если кто-то будет отдавать, может быть, вот, чтобы некоторые люди там выкидывают. Чтобы, говорю, не выкидывать, может, кто-нибудь мне отдаст. То есть ты хочешь старый холодильник какой-то? Да хоть какой-нибудь, но если он рабочий. Вот когда темно, вот эти таракашки, они выбегают. А когда включаешь свет, они все прячутся. А ничего с ними делать. Их травишь, они вот за ночь как будто вот расплодятся опять. Я не знаю. Так протягиваешь оттуда, да? Да. Так, сейчас. Ну тут. Вот так мы все подключаем. Там поминки, поэтому люди все там. Отношения с соседями нормальные, хорошо? Нормальные. Просто они, когда выпьют, они дурные. Светло. Теперь свет. Ты сама мыла стены? Я сама мыла стены. Эти тоже, все было черное, абсолютно вот как эти стены. Вот я отмыла, но это уже въелось. А холодильник-то где у вас стоял? Ну, вот здесь стоял, ну тут. Газ у нас отрезан. На ней, конечно, ужасно неудобно, потому что ждешь, пока она нагреется, а потом, чтобы, как мы на газу делаем, потише огонь, да, чтобы там суп не бурлил. А тут потише, как бы, она горит и горит. А она не регулирует, что ли? Ну, она регулируется, но она током бьется просто. Ага. Тут, говорит, огонь вот в окно, он туда аж выбивал, и дым, вот весь коридор был в дыму. А потом приехали пожарные, водой заливали, что я тут еще вычерпала 2 дня воду. Вот я ехала и говорю, господи, хоть бы квартира не сгорела. Главное, что как бы все живы и не сгорела квартира. Слушай, ну вот я так смотрю, здесь у тебя какие планы на эту кухню? Ну так, чтобы вот, как ей дальше пользоваться, как-то, чтобы пользоваться ей. Компотик еще не пропал после пожара. Вот там справа, это что, компотик? Не, справа грибочки, ты что? Давай, грибы. А можно еще девочки выскочат на съемку? Даже не знаю. Девчонки, выходите. Это Давидиков стульчик маленький. Он на нем помогает мне готовить. Он становится тоже, когда делаю блинчики, он тоже тесто мешает. А тут в Воронеже какие-то квартиры другие, там смотрела, может быть, снять или что-то такое? Ну, снять нет возможности. Цены здесь от 10 тысяч снять комнату, плюс коммунальные услуги 5 000. Ну, надо 15 тысяч где-то, чтобы снять жилье. А была бы возможность у тебя, если бы вот ты там зарабатывал 1030, ты бы снимала бы что-то или ты все равно продолжала бы здесь жить? Ну, если бы я 1030, я даже не знаю. Нет, просто такого не было. Я В не жизни, знаю, да? что... А? В жизни не было такого? Нет. Скажи, пожалуйста, какая у тебя самая дорогая вещь, которую ты когда-то себе покупала? Телефон. За сколько?
15 тысяч. Ну вот копил на него, да. А ребенку? А ребенку самая дорогая коляска его была. 12 тысяч. Вот. Тоже я ее сейчас продаю на Авито, продать не могу. Хотя бы за 9, по-моему, я ее что ли выложила. А какие-то игрушки особенные там для сыночка, что-нибудь такое? Ну, мы ничем себе не балуем, но вот нам все вещи ему отдают. Ну, у него есть вещи, да, ему отдают. Потому что вещи детские вообще невозможно купить. Не покупаешь? Нет, вообще не покупаю. И памперсы 1000 рублей. Просто вот на 2 дня пачка памперсов. Все деньги туда. А ты считаешь себя счастливым? Я считаю счастливой, да. Знаете, никогда не хотела детей. Вот я знала, что у меня сейчас будет карьера там, что я там должна на что-то заработать, а потом все остальное. Ну так вот Бог устроил в моей жизни и послал мне ребенка. И вот с ним я счастлива, потому что мне каждый день, не знаю, то что вот я думаю, если что-то случится с моим ребенком. А какого счастья ты бы хотела для ребенка, чтобы ты бы хотела для него? Ой, ну я бы, не знаю, чтобы, ну просто чтобы он как бы ни в чем не нуждался, наверное. Чтобы всегда был накормлен, одет и чтобы был здоров. Ну что ж, мы только что вышли от Насти и ее сыночка Давида, познакомились с ними. Сказать, что мы в шоке вообще всей этой ситуации, это мягко сказано. Нам показалось, что хорошая девчонка, но вообще весь район, в котором она живет, дом, это общежитие, мы узнали, что эта улица называется улица Мойщиков, то есть это место в Воронеже знают, но здесь жутковато. И контингент, который здесь, он, ну, мягко скажем, не очень. А сама девчонка хорошая. Нет денег у нее на просто существование, потому что она живет только на детские пособия. Ей никто вообще не помогает. И самое ужасное, что, помимо всего прочего, у нее сгорела кухня. У нее сгорел холодильник, сгорела микроволновка, плитка, и у нее нет денег купить новый холодильник. Мы сейчас хотим как-то срочно ей помочь. Сейчас поедем в магазин, вы все узнаете. Ну, а вообще так, честно говоря, слов нет от всей этой ситуации. Не, серьезно, это вообще какое-то ощущение вообще всего здесь, вокруг. О, смотри, там в окно меня кто-то смотрит. Бабушка. Думает, что за чувак в маске. Она думает, что это, кто это в маске. Фух, ладно, поехали в магазин. Набрали необходимых продуктов, в том числе для ребенка. Ну вот это неплохой, по-моему. Морозилка есть. Да. Как раз маленький, да, мы думали? Да, маленький самое то. Берем такую микроволновку, вот такой холодильник, плитку. 21 870. Ага. В общем, здесь везде, вот там вот какие-то драки, там еще какой-то мутный тип к нам идет. Вот здесь живет Настя вместе со своим сыночком. Здесь, конечно, не та среда, где должна. Да, здесь какая-то жесть полная. Они там так попились и поминали, что кому-то плохо стало. Мы сейчас даже вот вечером подъехали сюда и видим, что происходит здесь, и видим, что здесь растет ребенок. Ну да. И как-то мы так вот с Димой обсуждали, ты такая девочка вроде хорошая, и как-то вот все это не клеится. Спасибо. Во-первых, мы купили продукты. Ой, спасибо. Мы подумали, что продукты это будет вообще вам самая такая Ой, большая большое спасибо. первая необходимость. Если честно, мне первый раз кто-то дает столько продуктов, много. Здесь и творожки детские. Мы просто, знаешь, мы ходили, мы выбирали, мы смотрели, чтобы было все в первую очередь ему хорошо, Давиду. Да, ему, да. Первое. Спасибо вам огромное, правда. По-человечески спасибо вам. Бог послал мне вас. Мы понимаете? купили тебе холодильник Ой. совершенно новый. Мы купили тебе эту микроволновку и плитку, чтобы тебя током не било. В общем, плитку, микроволновку и холодильник. Серьезно? Да, серьезно. Микроволновка новая. Это что такое? Это плитка новая. Можно я вас обниму? Спасибо большое. Ясно, аккуратно. Это чудо. Спасибо вам. Я надеюсь, что это тебе действительно хорошая помощь. Очень хороший. Вы не представляете, насколько. Я могу еду готовить, ставить. Я еще
Еще как будто этот какой-то, не знаю, не верю. А мне кажется, знаешь, что круто, что холодильник, он новый, а не вот ты хотела какой-то подержанный. Я была рада любому, а это, ну, просто, это подарок, это просто, Господи, спасибо. Ребят, ну вот я хотела попросить, вы снимали, может, ну, по интернету, может, или распространить, может, нас быстрее расселят. Ты мечтаешь о том, чтобы переехать? Я мечтаю, конечно, я мечтаю. Конечно, я прихожу, мне подруга, вот я же говорила, да, живет в Северном, может, вы ехали мимо, там вот новые дома. Какие там дворы, там гуляют одни дети. Там выходят, вот, все, они играют. Ему даже играть не с кем. Да. И я мечтаю, я говорю, неужели, я говорю, может быть, это вот Бог послал вас, что вот правда, вот это видео куда-то попало, особенно вот там, наверху, что, ну, это все сверху вниз идет, и скоро до нас доберется. Ребята, вы такие добрые люди, я не знаю, Мы просто... обычные ребята. Обычные, необычные, обычные, да? Плиточка такая, две. А там же одна, и я жду, пока сваришь, чтобы там пережарку сделать. А тут две. Можно и сразу на сковородке жарить. Ой, какая прелесть. Новая микроволновка. Ой, это чудо чудесное. Новенькая. Да, это инструкция, смотри. Та-дам. Будешь изучать. Та-дам. Ой, сынок, сколько у тебя творожков. Теперь можешь каждый день творожок съесть. Индейка. Вот это я просто сам люблю такую. Индейку я никогда не ела, если честно. Давидик, смотри. Сынок, смотри, что это? Что это такое? А, яички. Картошечка, можно супчик сварить. Да, и банан еще. Банан, о. Да, Давидик любит бананчик. Все, вот у нас есть 3 молока целых. И вы из Москвы ехали специально, Да. чтобы мне помочь. Я, ребят, ну, правда, спасибо вам огромное. Мы, может, еще выпьем в гости, если хотите. Приезжайте. Мы вас будем ждать. Все, Да, мы погнали. все, пока. Ой, спасибо вам, ребята. Пойдем, сынок, закрывай. Ну все, пока. Пока-пока. Ну что ж, мы выезжаем домой. Признаться, мы в шоке от того, что мы сегодня видели, от той ситуации, от этой истории. В первую очередь от того, в каких условиях живет ребенок, живет семья, от того, в какой среде она живет, потому что весь день, что мы сюда не приезжали, здесь какие-то разборки, пьяницы, контингент очень странный вокруг. Мы думаем, как можно помочь еще как-то, может быть, ну, в общем, есть какие-то мысли, и хочется выразить особую благодарность спонсорам в нашем канале, потому что без вас, наверное, это было бы очень трудно. По сути, это ваша помощь, ваше участие. Спасибо огромное зрителям. Мы возвращаемся с новым видео в понедельник. Следующий не пропустите. Подписывайтесь на канал. До встречи.